Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Американские войска. Еще раз, американские войска будут воевать против российских войск. Это случится, если Путин решит напасть на какую-либо из стран-член НАТО. Даже не сомневайтесь. Наконец-то эти слова прозвучали. Раньше их пытались избегать. Думали, как-то обойдется. Украинцы же очень изобретательны и крайне удачливы. Нам не то что воевать с Россией не придется, но даже и говорить об этом вслух. Но, к сожалению или к счастью, не тут-то было. Стоило всего лишь одной из 6 крупных наступательных операций Украины не принести ожидаемого успеха, как в Белом доме пришли в тонус. Послушайте внимательно, какую логическую цепочку озвучивает президент США. Если Путин захватит Украину, он на этом не остановится. И здесь важно видеть именно эту долгосрочную перспективу. Путин собирается продолжать, он дал это понять. Если он атакует союзника по НАТО, мы, как член Альянса, взявший на себя обязательства защищать каждый дюйм территории НАТО, будем иметь то, к чему не стремимся и чего нет сегодня. Американские войска, еще раз, американские войска будут воевать против российских войск. Это говорит президент США, самый информированный человек на всем земном шаре. И вот тут возникает вопрос. Как же так? Всего несколько месяцев назад скорая победа Украины казалась безальтернативной, а теперь Джо Байден говорит о возможном поражении Украины и, как следствие, войне США с Россией. Начало июня 2023-го. Позади у Украины 4 феноменальных и триумфальных наступательных операции. Изгнание россиян из-под Киева, Чернигова и Сум, бегство оккупантов со стратегически важного острова Змеиный, позже их знаменитая перегруппировка в Харьковской и Луганской областях с марш-броском на 100 километров в тыл. И, наконец, знаменитый жест доброй воли россиян из Херсона, единственного областного центра, который им удалось захватить в ходе полномасштабного вторжения. Ну и впереди у Украины на тот момент еще одна успешная операция в виде изгнания так называемого Черноморского флота России из северо-западной части Черного моря. Но об этом на тот момент пока еще никто не знал. Тем не менее, даже на фоне первых 4 блистательных побед над когда-то второй армией мира, вооруженные силы Украины казались на Западе какими-то посланными с небес инопланетянами или архангелами, способными вообще на все, даже если из оружия есть только автоматы Калашникова и камни. Именно поэтому Запад на долгое время потерял бдительность еще после первых успехов. Зачем им, украинцам, давать много оружия, если эти красавчики и так отлично справляются? Давайте лучше купим на эти бабки хорошего шампанского и поднимем бокалы за их прошлые и будущие успехи. С такой общей оценкой вооруженных сил Украины трудно не согласиться. Они действительно неоднократно творили что-то похожее на чудеса. Но дело в том, что на голом или даже почти голом энтузиазме можно выехать раз, можно выехать 2, можно, как оказалось, выехать даже целых 5 раз. Но на 6-й раз выяснилось, что до кремлевских маньяков, в отличие на тот момент от Запада, начало таки что-то доходить, и они стали сильно менять стратегию. Как менять стратегию? Они буквально завалили интересующие ВСУ участки фронта минами и согнали на эти участки еще больше пушечного мяса. И вот теперь, когда ВСУ уперлись в беспрецедентную, невиданную до сих пор гору мин и этих зомби, на Западе пробудились. Как так? Ведь раньше все шло как по маслу. Что же стряслось? Мы так не договаривались! Если нынешние руководители большинства западных стран, понимая всю ответственность за происходящее, прямо говорят:
Не получилось? Значит, помощи должно быть больше. Нам на Западе теперь нужно затянуть пояса и помогать еще сильнее. Эта война, вероятно, не закончится в ближайшее время. Мы должны продолжать поддерживать Украину в ее оборонной борьбе. Германия должна быть даже готова к тому, что придется делать еще больше, когда другие ослабнут. Олаф Шольц, федеральный канцлер Германии. То есть и те, кто говорит совершенно противоположные вещи. Мол, одно из 6 наступлений у Украины получилось не таким, как хотелось, а значит, Украине нужно перестать помогать. Эти персонажи делятся на 3 категории. Первые – это те, кто напрямую получает деньги от Путина и часто даже этого не скрывает. Господин премьер-министр, уважаемые коллеги, нам доставит удовольствие увидеться с вами. Вторая категория – это те, кто не факт, что получает деньги напрямую от Путина, но однозначно занимаются популизмом, чтобы, предлагая легкие решения, хайпануть, набрать политические очки и прийти к власти. Viktor Orban. Anyone ever hear of him? He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world. И третья категория – зажравшиеся деньгами и свободой западные так называемые отдельные постлибералы или металибералы. Как хотите, так и называйте. Суть не меняется. I would just recommend do not send the flower of Ukrainian youth to die in trenches. Все эти 3 категории, сознательно или нет, являются пособниками террористов, потому что они помогают России в этой войне. Информационная поддержка в этом плане даже важнее финансовой, ведь в демократических странах решение власти зависит от мнения большинства населения. Поэтому работа с этим самым населением и является сейчас основной картой, которую пытаются разыгрывать кремлевские маньяки. Именно поэтому я каждый раз прошу вас не забывать ставить лайки и подписываться на нас, чтобы правду узнавало как можно больше людей по всему миру. Помните, что рекомендации YouTube для этого видео зависят исключительно от вашей активности под ним. Поэтому если пока поактивничать не успели, сейчас самое время. Ну а теперь главное, что будет дальше? Что будет, если все эти обманщики вдруг победят? Если они таки сумеют убедить богатый, образованный, но очень уставший от чего-то Запад в том, что да проще не тратить на защиту Европы от агрессора лишние 10 евро в месяц на душу населения. Лучше просто договориться с террористами и сдать им какую-нибудь часть Украины. Чтобы получить ответ на эти вопросы, нужно посмотреть, что прямо сейчас происходит с Владимиром Путиным. Поверив сказкам своих подручных халуев о том, что Украина в ходе контрнаступления потеряла чуть ли не весь свой военный потенциал, в результате грамотных действий наших боевых расчетов за прошедший месяц сбито 159 реактивных снарядов «Хаймарс», 13 крылатых ракет, свыше 1000 беспилотных летательных аппаратов. К сожалению, без потерь не обошлось и у нас, но разница колоссальная, в разы, более чем в 10 раз. У нас меньше, чем у противника. старый маньяк поймал экстаз и теперь планирует новые свершения. Он думает, что проведя весной шапито, которое они называют выборами, и якобы победив в этом шапито, Путин навсегда избавится от статуса дважды опущенного, и его ботоксная звезда снова воссияет на всю Россию-матушку. Я вернулась с СВО, Владимир Владимирович, и я могу вам пожелать, что вы, наверное, самый счастливый президент, потому что если в вашей стране ни монахи не жалеют своей жизни, ни те, кто пошли, потому что вы сказали. Но давайте смотреть правде в глаза. Пропаганда и интеллектуальные способности большинства россиян устроены так, что его, Путина, власть после весеннего цирка сможет укрепиться. Тогда у раззадорившегося деда, скорее всего, подразвяжутся верхние конечности, и он на своей вот этой псевдотриумфальной козе объявит в России
тотальную, ну или во всяком случае более-менее тотальную мобилизацию. Ну, мол, мы же воюем со всем НАТО, и вот теперь-то пришло время воевать по-настоящему.